В листопаді виповнився рік, як Борис Філатов займає посаду міського голови Дніпра. Тоді ж він відзвітував перед партією, а 7 грудня виступив у міськраді. Цей звіт про досягнення могли почути всі охочі. Ми ж зробили такий собі цитатник Бориса Філатова від часів його кандидатства в мери до першого звіту за рік. У мене була маса хороших законодательних ініціатив. Ну вони сожалению, ні Треба взагалі город спасати мене, все таки лучше бути в Дніпропідровські мерам Коломойського, чи мера Ахметова. Моя, наверное, основная слабая черта, что я не настолько циничен, как э, остальные товарищи. После того, как сепары два раза закладывали под меня фугас и один раз хотели, хотели шмальнуть из гранатомета, мне уже ничего не страшно. Прошу Филатова Бориса Альбертовича принять присягу Днепропетровского міського голови. Вы не можете нарушать закон. Всех прошу покинуть зал. Спасибо. Когда ты попадаешь в это кресло, то однозначно, где-то в том числе, ты должен изменять самому себе. Пользуясь случаем, должен, был, был, должен был, был передарить господину Мишалову тот букет роз, который мне подарил господин Хмельников, когда я принимал присягу. Но я не буду этого делать. Оглашать, да? Да, но у меня нет текста. Депутатский корпус – это живой организм. Сегодня одни предпочтения, завтра другие предпочтения. В принципе, очень долго говорили, я уже, если честно, забыл, что было в начале. Вы все обратили внимание, всем дают слово. Рыбу носят, колбасу, краску. То есть у нас полный разгул демократии в зале. Спасибо, Артем Александрович. Вы как знаете, мы депутаты Днепропетровского света, как мы цыгане города Одессы, с одной стороны. Хорошо отношусь к подаркам. Знаете, в хозяйстве и сифилис пригодится. Поэтому как бы... Спасибо, не, спасибо, не, спасибо. не, не. заканчиваем. полком работает, все службы коммунальные работают, елки мы запускаем, тепло будет, песок закуплен, все городские службы работают в нормальном режиме. Пани Тапанове, Голова Днепра, Филатов. Мне не стыдно стоять перед вами? Мне не стыдно смотреть людям в лицо и по последним социологическим исследованиям, по упоминанию среди мэров городов, после мэра столицы я стою на втором месте. Но это не просто красивая картинка. Дорогие друзья, к сожалению, люди не ангелы и мир не идеален. И я прекрасно понимаю, что каждый из вас, и я в том числе, хотел бы проснуться утром, проснуться, и чтобы завтра все рыги улетели на Луну. Но, к сожалению, этого не случится. Но, тем не менее, каждый день я иду на работу и тяну эту лямку. Когда я вошел в избирательную кампанию, я создал два лагеря, которые назывались «Укропчик». В этих лагерях люди понимают, что городская власть рядом с ними. В этих лагерях, в первую очередь я хочу сказать о лагерях для пенсионеров, есть возможность нашим старикам привить другое мировоззрение. Ну так, если в шутку сказать, заходят ловатники, выходят бандеровцы. Наше дело, как говорил Иван Франко, лупать эту скелю. И мы это делаем каждый день. Единственное, что я вас прошу, у меня такая работа. Либо на меня, мне приходят на кого-то жалуются, либо что-то просят. Вот полдня я слушаю на кого-то жалобы, а вторые полдня у меня просят что-то. Если вы приходите, просто приходите, поговорим и скажите, Борис Альбертович, чем вам можно помочь? Я всегда рад любой помощи. Все. Выступил.